Итог. Матка. Сердце киберэмпатии. В 2065 году мир без слов стал реальностью благодаря киберэмпатии, где женская физиология, особенно матка, играет главную роль. Ее гормональные ритмы, богатые окситоцином и вариативностью, создают язык чувств от людей и делают общество гармоничным. Мужчины с их стабильной физиологией поддерживают этот мир, но звездами остаются женщины, чьи матки, как антенны, транслирующие любовь, вдохновение и надежду. Как гласит мем в метавселенной, слова устарели, чувства вечны, а матка — их Wi-Fi.